Я вітаю вас с премьерой сериала ⁇ Гвардия ⁇ Что было вам найважчим в втянутии роли снайпера Дівчини что воюет на равнине с хлопцем. В общем-то было все тяжело в плане физических каких-то нагрузок, потому что мы бегали в бронежилетах и все такое. Да. Было очень холодно, да. Очень холодно, безумно. Нужно было ложиться, а я одна женщина и пацанам-то в принципе это ничего, да. Училась стрелять, ездила на полигон, у меня прекрасный инструктор был, э, очень толковый. Но самое сложное, наверное, было м, то, что м, сейчас происходит это на реальных событиях. Вот это самое сложное. И что чтобы потом ну, ребята, которые воюют и которые защищают нашу честь, они не посмотрели этот фильм и не сказали, что это как бы неправдоподобно. Как, как, мне всегда инструктор по стрельбе говорил, девочка с винтовкой, как девочка с помадой. Ну вот, вот это самое было сложное морально. Очень жаль этих женщин, которые в молодом возрасте теряют своих самых близких людей и отдают свою жизнь на то, чтобы... Ну, не знаю, мстить нет, наверное, это не то слово. Наверное, чтобы действительно оставить свою правду. Чи довго ви вагалися чи погоджуватися на цю роль, чи ні? Тому що цей серіал заснований на подіях, які продовжуються? Чи думали ви, що фільми засновані на реальних подіях, знімають пізніше, можливо, з холоднішим серцем? Так, да, я думаю, що все таки емоції, які зараз існують, вони можуть трохи да щось. фильме. Но я себе подумала вот так. Раз люди там воюют, да, раз люди отдают жизнь свою, мы должны их поддержать только ради этого. И мы, в принципе, не, как, не пытались снять в нем каких-то политических вещей, да, кто за кого. Мы пытались снять истории человеческие, а это самое главное. Вот действительно, истории человеческие и прототипы тех людей, которые воюют. Из Крыма, снайпер, девочка, евреи, ну и все, все остальное.